Мерседес Вита свеженький. Вот такой. Ну и стук, как обычно, стук, подвески. Что мы тут нашли? Амортизаторы все родное. Еще вот оно, Mercedes-Benz. Оригинальные. Монро. 2014 года тачка. В общем, болтается здесь шаровая, подразбита яичко рулевой тяги. Как бы так. Диагностика была, короче, на Mercedes центре, ну, на специализированном. Я не знаю, как так это можно было не найти. Да? Как можно было не найти это? Вот ну, такая вот. Они Монро ставят, блин. Ну. Вот такой вот белоснежный красавец. Стойки стабилизатора вверх тормашкой ставят. Ну, а что ты хотел? Фирма же. Ага. Что вы делаете, Виктор? Стоечку чистим, чтобы чистенькая была, аккуратная, заправленная и работала. А с какой машины? С машины как дом, да, стоит? Да, как моя квартира. Да, с Витька делаем. Витек делает Витька. Вот Мерседес Вита. Вот этот вот Вита. Снимем. Вот этот Вита. Беленький такой. Вот смотрите сюда. Mercedes-Benz. Оригинал Монро стоит. Сейчас я вам покажу, какая стоечка тут была. Слабенькая. Рабочая, но слабенькая. Ну вот тачка у нас уже почти что на подходе. Здесь у нас уже все собрано. Вот они. Блядь, давай Родные, оригинальные. У тебя рука застряла? Да. Да, сейчас мы вытащим ее оттуда. Это Отпилим. Мерседес. Турбинку неси. Давай, сейчас мы отпилим ее. Нормально, сейчас выковырим твою руку оттуда.